Йо, ребят, всем привет! Кстати, извините за то, что я каждый день обещал мне теперь вторую главу снять. Сейчас бы я третью, а то и четвертую снимал бы, если бы я выполнил с первой попытки. И, кстати, спасибо за 84 подписчика. Может, уже 85. Да, такое может быть. Короче, может, мне просто не на видео не везу. Может, сейчас я пройду ее, но я научился. Отмычка во второй главе уже отличается. Ну, вы поняли, про что я говорю. Так, открываем это. Я уже знаю пароли из-за того, что... Нужно поскорее найти выход. Игра уже. Так, ручка, хорошо. Закрываем. Так, открываем. Так, где капкан? Так, капкан. Вон тут. Ключика нет. Окей, сейчас надо будет много чего успеть. Сразу ключики поберем и закрываем микроволновку. Твою же. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Рычаг уложим. Закрываем дверь. Надеюсь, он ничего не заметит. Почти ровно время, когда маньяк уже выходит из двери. Но он не спит там. Я у Топси смотрел видео, он не спит, он просто ждет и стоит. У меня нормальное количество масок есть. Я не знаю, правда, за что я их получил. Так, За пару рыбок погоди-ка. или что, я не знаю. У меня сейчас 7 рыбок где-то. Здесь кто-то был? Не было тут никого. Неси рычаг, Максу. Ну, вроде все на месте. Понес рычаг. Окей. Теперь его комната в нашем распоряжении. Окей. Плоскогубцы. Где капкан? Тут нету капкана? Не верится, что тут. Нету капкана, с удивлением. Так, тут у нас ножницы, отлично. Вот это дело открываем. Дальше. Ведро с водой тут. Нет. А где оно тогда? А где ведро с водой тогда? Может быть. Тут может быть. Где ж ведро? А, вот оно, отлично. Окей, пошли наливать. А нет, подождите. Вот, именно, наливать. Ведро с водой, отлично. Закрываем. Главное в капкан нечаянно не вступить. Так. Воду сюда. Берем пустую масленку. Идем в комнату маньяку. Вот это делаем. Так, дверь эту он закрывал, я не помню. Ну ладно, пофиг. Так. Вот так делаем. Хорошо.
24 вольт. А у нас... подожди, получается, смотрите. Мы сейчас роняем предохранитель. Надеюсь, та дверь... вот эта дверь была закрыта. Или подождите, я не помню. Закрыта. Если бы я сейчас стрим вел, я бы спросил вас. Ну, вроде бы закрыто, ладно, наверное, закрыто. Твою же. Ты что там шумишь? Не твою же. Блин, включай. Ничего страшного, надеюсь, я сейчас не тупану. Он же все равно потом, когда я включу лифт, он же пойдет к Максу. Ну да, получается так. Потому что других вариантов нету. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто закрыл дверь? Ну это я таки знал, что я тупану жестко. То он открывает, то закрывает. Его не понять просто нафиг. Подпишитесь, кстати. Сейчас поищем ключик. Ключик где угодно. Может быть, например, тут. Да, тут. Предохранитель. Так, теперь идем вводить сюда 24 вольта. Смотрите. Значит, вниз, вверх, вверх, вниз. Запоминайте, напишите себе на листе какой-то. Вверх, вверх. Вот, все. Быстрее, быстрее, давай. Так, вот это дело берем. Отлично. Так, закрываем эту дверь. Эту тоже закрываем. Эту закрываем. Так, успели, отлично. Так, эта штука нам для чего нужна? Я чуть-чуть призабыл, ну ладно. О, все, он поехал. Наконец-то я до этого уровня дошел. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Окей. Так я не понял, для чего нам нужна вот эта штука? Штука. Для чего она нам нужна? Я не знаю, надеюсь, она в прохождении не понадобится. Все, хорошо, давай. Макс открывает, быстрее. Шага. Где ты, черт возьми? Это он ему говорит. Давай быстрее, Макс. Видите, я сразу начал на ролик проходить, и у меня все начало получаться. Это странно. Макс, давай, пускай меня. Давай, зови его.
Ребят, я прошел вторую главу, наконец-то. Макс, здорово. Скорее бежим подальше от этого злого дурачка, психа. Все, я прошел. О, я даже быстрее топси. Ребят, наконец-то. Вот понимаете, вот что это? Ну, я не понимаю. Смотрите, именно на видео я прошел вторую главу. Как это работает? Объясните мне. У меня, по логике должно наоборот получаться. Нет, я, конечно, этому рад, но я не знаю, как это так получилось. Ребята, подписывайтесь, ставьте лайки. Надеюсь, вам нравятся мои видео. Всем удачи, всем пока.